Комментируй, пожалуйста, результат игры. Ну, что-то результировать сложно комментировать сложно, потому что игра вначале получалась, а конец полностью провалили. Вот. Эвертон оказался на самом деле очень крепким соперником, но как бы было пару эпизодов, когда может ошибка какой-то судьи в каком-то моменте, какая-то мягкость проявлена, может, жесткость игроков Эвертона, но... Один игрок основной у нас выбор, я так понимаю, на долгий срок его везли на скорой. Вот. И также в принципе в конце игры команда селила достаточно жестко, но они достойные игроки комментировать что-то я не знаю. Закономерно, незакономерные результаты игроки хорошие. Но надеюсь, как бы, что так скажем, справедливость отторжествует, и посмотрим, что эта команда покажет дальше. На данный момент они очень неплохо сыграли. Вот. По своей команде могу сказать, что очень плохую игру показали, но действительно очень жалко, что наш ведущий атакующий игру выполнил